Пока никого нет дома. Газовики разрушили придомовую территорию пенсионерки, пока та была в отъезде. Незваные гости без предупреждений приехали и срубили дерево рядом с домом женщины. В поисках виноватых хозяйка участка обращалась во все службы, но найти горе-дровосеков так и не получилось. Уфимка обратилась в редакцию нашего телеканала. Я просто в шоке от этого варварства. Мне вот, знаете, пусть придут тогда, в крайнем случае, уберут все это, чтобы, ну, я не знаю, мне даже, вот знаете, слов нет. Незваные гости пожаловали в дом Марьям Ахияровны еще 2 недели назад. В тот день она находилась на лечении в другой стране. Отсутствие хозяйки не смутило мужчин. Двое газовиков, как они представили соседу, припарковали автомобиль у ворот двухэтажки. Достали из багажника пилу и порубили дерево в щепки. Полезли наверх, начали спиливать. Веревки как бы залезли на дерево и подошел к ним, поинтересовался, то, что на каких основаниях спилите дерево. То, что от Горгаза работаем, документы все есть на спиливание. То, что мешает трубопроводу. Перед двухэтажкой не один десяток лет росли березы. Марьям Ахияровна в течение 6 лет пыталась добиться кронирования деревьев. Но письма в различные инстанции так и оставались без ответа все это время. Судя по всему, обращения все-таки дошли. Правда, с задержкой в пару-тройку лет. К слову, о визите газовиков хозяйку дома никто не предупреждал заранее. Если было в уведомлении, я, наверное, бы уж в крайнем случае соседей предупредила. Наказать их за это. Ну и что от этого изменится, если они такие варвары? Марьям Гайфудинова живет вдвоем с дочерью. Меньше года прошло с момента смерти ее супруга. Вся улица Вагонная до сих пор украшена его работами. Мужчина брал автомобильные шины и трансформировал в различные фигуры. А у своего дома он когда-то установил лебедей и медвежат. Когда-то этот участок брал приз за лучшую придомовую территорию. Как пример подражания для остальных. А вот здесь завалены арт-объекты, которые делал муж Марьям Ахияровны своими руками. И эта часть памяти о покойном супруге разрушилась одним взмахом пилы. Пенсионерка стала стучаться во все двери. По ее словам, газовые службы отрицают свою причастность к срубу дерева. Мы отправили официальный запрос в компанию «Газпром Межрегионгаз». Там сообщили, что ответственные за эти работы специалисты газораспределения. Прошло 2 недели, ситуацию так никто и не прокомментировал. А вот после визита съемочной группы к Марьям Ахияровне мастера организации приехали сами. Не извините, ни что вот допустили мы ошибку, ничего. Я по сей день, я не знаю, за что это они эту березу спилили. Они еще вот сказали, выгодно БСТ, позвоните, пожалуйста, а то, типа, вот сейчас нам за это юрист попадет, то, что мы это сделали. В итоге за один вечер участок Марьям Ахияровны был приведен в порядок. Мусор вывезли на специальной технике и привезли рассады цветов для восстановления двора. Теперь Марьям Гайфудинова опасается покидать свой дом надолго, ведь неизвестно, будет ли он цел на момент возвращения в следующий раз. Радмир Азнабаев, Ренат Кашапов, Ремзат Билалов и Азат Тузбеков. Новости Уфа.